Всем привет! Сегодня у меня на обзоре самый народный наключник V3. Наключник этот all-inclusive, то есть он убрал практически все полезные характеристики от удачных наключников. Некоторые, конечно, неудачные характеристики убрал. Давайте будем разбираться. Некоторые называют его Boruid V3. Потому что иногда он брендируется Boruid. Но, на мой взгляд, фирма Boruid сферический конь в вакууме, просто надпись на удачных АМ продуктах. И, на мой взгляд, это очень удачный вариант, потому что нету переплаты за бренд. Стоит это все дело всего лишь 5 евро. Итак, у нас здесь есть два светодиода XPG2. Хотя не факт, что здесь они стоят, потому что вот в Фениксе заявлен такой же светодиод, но он немножечко не похож. Заряжается Type-C, 500 мА аккумулятор, это мы сможем проверить легко. Весит 33 грамма, вот такие вот размеры, 56 на 31 на 15. IP65 водозащита, то есть немножко брызг он выдержит. Такая вот гордая надпись, это, конечно же, мы чуть позже проверим. Потому что 900 люмен, 5 евро, это как-то все не сходится. Встречает вот такая вот интересная инструкция. Здесь тоже очень много каламбура. Потому что 75 минут при 900 люменах, ну, вы сами понимаете, это вообще не может быть. А вот при 5 люменах 78 часов, ну, теоретически, или 76, это может, конечно, быть. А все остальные цифры, мне кажется, это заготовка. Вот такой бумажки они ставят сюда модель, а сюда просто вставляют те же самые цифры, потому что, ну, сами понимаете, 500 мА и вот такие часы работы, это очень далеко от реальности, поэтому на это сильно обращать не будем. Приблизительно я оценку яркости дам. Примером у нас будет Феникс, он 100 люмен выдает. Если вы это видите, то, к сожалению, не верьте. Итак, комплект. Комплект у нас обычный шнурочек. Иногда, кстати, такие короткие шнурки нужны. USB Type-C. Далее вот такое вот кольцо на ключи, если собираетесь носить. Вес этого наключника оно точно выдержит. И, собственно, сам наключник. И я надеюсь, на камеру будет видно. Аккумулятор у нас сразу виден. Это 500 мА, довольно свежий, 24 года, 9 месяца. Вольтаж стоит 3,7 вольт. Аккумулятор у нас стоит такой же, как указан. Это уже радует. Посмотрим по качеству самого фонарика. Светодиоды стоят с тир-оптикой. Обрамлены вот такими металлическими безелями, причем оптика утоплена, то есть любое падение абсолютно никак не скажется, ну, будут царапины и все, на работе данного фонарика. В задней части у нас есть вот такой вот неодимовый небольшой магнит. Есть порт заряда, прикрыт резинкой. И, в общем-то, если его не ронять в лужу, то эта вся резина очень неплохо внутрь входит. И пропускать все это дело не должно. Если, конечно, вот здесь все нормально загерметизировано. Он поставляется в двух цветах, черный и прозрачный. Но прозрачный, на мой взгляд, предпочтительный, потому что он имеет светонакапливающие элементы внутри самого корпуса. Немножко позже мы это посмотрим. А пока давайте взвесим, если здесь 33 грамма. Нам не доложили 6 грамм. Давайте тогда размер уже проверим, если уж по граммам немножко нас обманывает. А вот с размером даже перебор. Ширина 29,2. В самом широком месте есть 31. С размерами вообще все честно. 14,5. С характеристиками, которые можно измерить линейкой, у нас все хорошо. А вот с весом чуть-чуть не доложили фонарика. По качеству пластика здесь все отлично. Нету никаких соединительных элементов. То есть вот эта вот вся канистра, он мне, если честно, напоминает канистру, отлита. Получается, вот вход здесь есть и вход здесь. И, ну, естественно, порт зарядки. А больше нигде он не склеен, поэтому он довольно-таки крепкий. Давайте проверим магнит. Вот в таком положении держит. Вот так, естественно, не держит. Он стремится опуститься вот в таком продольном положении. Довольно-таки хорошо держится. И вполне себе сможете закрепить на холодильник или на автомобиле, вот как показывают в рекламках. Если честно, в жизни я с таким не сталкивался, потому что вы сделаете с автомобилем, если на обочине у вас что-то там не будет работать? Да, думаю, ничего. Вызовите эвакуатор. Режимы здесь довольно-таки продуманные. Максималочку мы можем включить, нажимая на левую клавишу. Это по заявлению производителя 900 люмен. При зажатии правой клавиши включается белый светодиод подсветки боковой. И также выключается. Причем, видите, небольшой есть лаг между нажатием и включением. И если вам слышно, все кнопки здесь срабатывают довольно-таки громко. И пройдемся по режимам. Итак, включение происходит двойным нажатием. Далее режимы переключаются поочередно. Перейдем в максимальный режим. Второй, третий и самый минимальный, якобы здесь 5 люмен. Давайте проверим. Включаем параллельно Феникс, у которого настоящие 5 люмен. И, как видим, есть небольшой пересвет. Мне кажется, что здесь, наверное, люмен 10 будет.
Второй уровень яркости у нас по заявлению производителя 180 люмен. Но если мы включим 25 люмен на Фениксе и 180 на V3, то мы посмотрим, что практически идет паритет. Будем считать, что второй режим 30 люмен. И дальше вы поймете, что это очень закономерно. Первый 10, второй 30. Ну, вы сами понимаете, что здесь 450 нету. А вот около 100 люмен здесь, я думаю, будет. Я проверял в темное время. Очень похожая картинка засвета идет, поэтому третий режим будем считать 100 люмен. Третий режим 450, по факту 100. Очень уж завышает производитель свои характеристики. И последний режим указан у нас 650 люмен. Довольно сильное отличие от 100 люмен, поэтому давайте сравним с другим фонариком. Это Saphirm SC18, на мой взгляд, очень удачный фонарик, я бы сказал, практически идеальный, наверное, сделаю следующий обзор на него. 350 люмен, и как вы видите, это больше, чем 650 здесь, то есть оценим в 300 люмен. Угадывается логическая цепочка 10, 30, 100 и 300. Каждый раз идет увеличение в 3 раза. Это, конечно, не те цифры, которые заявляет производитель, но для повседневных нужд вполне себе хватает. Тем более с таким аккумулятором это даже лучше, потому что если тут будут честные 600 люмен, сядет он очень быстро. А как же дело обстоит с турборежимом? Давайте проверять. Как видите, в турборежиме, если сделать одинаковое световое пятно, то получается немножечко больше, чем 350 люмен. То есть около 400 люмен выдает, и это, на мой взгляд, очень хорошо. 400, 300, 100, 30 и 10. Очень отличные результаты, на мой взгляд, учитывая цену. Единственное, 10 люмен, на мой взгляд, нафиг не нужны. Нужен 1 люмен или 2. А вот 10 это уже перебор, потому что в темной комнате довольно-таки ярко это все дело светится. Далее у нас идут дополнительные светодиоды. Возможно, обзор долгий получается, но хочу подробно рассказать, потому что продажи у этого наотключника довольно-таки серьезные. И покупая, я думаю, хорошо бы знать, что на самом деле предлагает производитель. Итак, включается дополнительный режим левой клавишей. Первое, что мы видим, это ультрафиолетовый диод. Единственное, что он хорошо делает, это заряжает сам фонарик. И даже днем, вы видите, он довольно-таки прилично светится. Не знаю, честно говоря, для каких задач, но если вам это нужно, то вот оно есть, оно работает недолго. 10 минут хорошо светит, и там какая-то еще убывающая волна идет, я не засекал, возможно, это будет долго. Далее идет у нас красный светодиод. Зачем он нужен? Единственное, что могу сказать, он не влияет на зрение. То есть ваши зрачки не расширяются, и во-вторых, насекомые его не видят. Если вы находитесь на рыбалке, на пикнике, и вам нужно сделать небольшую подсветку, но при этом не приманить всех насекомых с округи, то вот красный свет вам подойдет. Далее вот такой мигающий красный, тут я не знаю, это маячок. Я думаю, если вам нужен маячок, например, при езде на велосипеде, сзади закрепляете, и в общем неплохой маячок. Далее вот с таким ярким светом вас уже никто не пропустит. Я думаю, можно даже изображать полицию, если вот так вот сверху на машину его прикрепить. Далее у нас идет просто белый свет. Угол у него засветки большой, потому что даже часть фонаря выступает в роли отражателя. И далее назад переходим в ультрафиолет. Попробую сделать небольшую вставку. Почему этот ультрафиолет на самом деле не ультрафиолет? Потому что здесь не та длина волны. Как это в реальной жизни выглядит? Смотрим. Сами понимаете, никаких следов белковой жизни вы с помощью вот этого фонарика увидеть не сможете. Хотя сам производитель это заявляет. А вот если вы светите нормальным ультрафиолетом, очень интересные получаются результаты. Вот таким образом данный ультрафиолет проявляет себя, если вы будете светить на купюры. А вот если взять мой Trustfire, в котором стоит нормальный светодиод, то вы уже сможете разглядеть знаки, которые стоят на купюре. Но опять же, таким образом проверять можно только в крайнем случае, если у вас нет доступа к банку. Возможно, не сказал, выключение из любого режима, долгое нажатие. Итак, несмотря на то, что производитель немножко соврамши, данный фонарик, мне кажется, очень удачным. Что хорошего у него есть? Первое. Это хороший брелок с ярким светом на кармане. Второе. Вы можете сделать из него сигнальный огонек себе на спину, если вы едете на велосипеде. Также сможете отметить себя в темноте, для того, чтобы вас случайно не сбили, если вы вдруг идете по проезжей части. Также отличный фонарик для прогулок с собакой. А в турборежиме вы сможете очень далеко просветить. Разговоры разговорами, а как же светит данный фонарик в реальной жизни?
Взял бы я себе такой брелок на постоянную основу? Да, я бы взял. Если бы не было у меня вот такого Миникса, который я уже, наверное, год таскаю в кармане и никак не сделаю на него обзор. А он, мне кажется, несмотря на то, что у него светодиодов на порядок меньше, более функциональным. Данный фонарик я рекомендую. А все почему? Потому что качественный пластик, смешная цена, универсальность за счет наличия аж 6 светодиодов. И если вы его себе приобретете, то абсолютно не пожалеете.